йо хо, -хо! Здоров, друзья! Мы продолжаем проходить Сталкер Снайпер. Мы нашли тело Тамерлана, оно было тут. И сейчас отправляемся до Медведева, относим ему флешку с данными. А я нагадаю, что пришел, первое... ну, тело Тамерлана было у Сидоровича в подвале. Его мы открыли за допомогою взрывчатки, яка была тут в подвале, в том подвальчику. Так что кто не знает, теперь будет знать. Идем мы до медведева и отнесем ему флешечку. Так, пришли мы до медведева. Ну что, справился? Да, отыскал труп Тамерлана. Вот с нее флешка. Замечательно. Ля-ля-ля, у нас в кармане. Больше эти прохвосты к нам не сунутся. Надеюсь, за флешку отдельную вам, майор, спасибо. Э -э, Тамерлан был очень хорошим бойцом и другом. Так, на верю. Что дальше будем делать? Дальше самая лихая задача. Нужно взять АТП и еще опустошить бандитский сет. Численность бандитов по последним данным около 14 штук. Будем как-то просто ля-ля-ля, короче. Дожидайтесь ночи, вот координаты. Понял. Еще, майор, есть одна большая про мутанты. Э, нужно срочно что-то сделать. Разберитесь со зверем. Будет сделано. Так, ну что, у нас задача устранить стаю слепых псов. Э, список заданий «Дождаться ночи» я думаю, что зараз остановлю видео, пойду помочу мутантов и вернусь до вас уже ночью. Так, ребята, хотел вам показать, я не знаю, что это за бах, чи что. Блин, кто бачил такую еще одну плоть? Дивите, какие что и... это такие? Это хряк плоть? Не, ну я не понимаю, это хряк плоть какая-то. Я как матова. Можно мемку делать на ней. Только так. Блин, а что за изображением? Это типа они носом вводят туда-сюда. Я не знаю. Не плоть какая-то, а орк. Битва пяти воинств. ⁇ -мо ⁇ Все, она меня заметила. Давайте с ней побегаем трошки. Блин, мне даже и валить не хочется. хряк плоть. Такая уматова, а ну-ка. Где там остальные плот Не, ну блин, это просто что-то чем-то. Вы ну, подавите, какая она милашка, -мо? она даже когда нападает, и то мило. Ладно, я ей завалю в ножика, чтобы не портить шкуру. Не, ну все просто шок. Так, сейчас мы будем валить стадо кабанов. Сейчас я ее найду. Вон она. А потом, думаю, Перейдем на ночь. Итак, мы уже поспали. Пришли на точку сбора. Нам дали э, противогаз из ПВН, ПНВ э, первого поколения. Так, и зараз идем штурмовать базу. Думаю, отсюда я сейчас трошки познимаю людей. Оп. Так, эффекцион. Оп. Что-то какие крепкие. Так, трошки подлючу, ну ладно. Блин, да скидки я в него в сады. Уже 5 пуль, наверное, а Винце не умирает. Так, так кто ж там так валит? Нифига себе, реально, не знаю. в Лисичанске завалили. Оп, там они стреляют. А ну давай яблочко. Было... Ох, ты, вёк, ну, баба. Да все, все, ребят, я понял, серьезнее. Серьезнее хуи с Так, ценащик Вон вверху, Падла. А ну-ка сюда, отсюда, пока кости целы. Так, надо что-то делать. Не всем осталось. Всего всем у нас. Интересно, сколько их осталось? что ж это падла такие валы все я его побачил найти бандитский сейф сейф сразу скажу тут на крыше и до него надо будет найти ключ залазим на крышу оп сейф найти особый Способ открыть сейф. Но чтобы открыть его, по-любому надо ключ. Ключ находится все развалюхи на другом этаже. Вот здесь сюда мы заходим, залазим. И в сумки сумке вот у нас ключ. Все, красава. Теперь можем свободно идти открывать сейф. Музычка такая, -мо. То ли блюз, то ли на блюз. Ну прикольно. Тут вообще видео под аудио подбор дуже хороший, один мне не нравится. Так, отнести флешку медведеву. Ну я думаю, с этим заданием мы справимся на раз-два. Сейчас, наверное, трошки видео приостановлю и уже покажу вам, когда открыл Медведева. Итак, мы добрались до Медведева как прошло, сейф раскусили. Как по маслу чисто сработанный сейф, обшарил вот что в нем нашел. Так, отдал им и сейф, э, флешку отдал, и заряд нам дали. и 5000 нормально. Спасибо, что ваш бы если информация о военных еще не прибыл. Так, буду рад, договаривайтесь. Отлично, вот координаты места встречи, можете выходить, бывает. Короче, мы сейчас будем идти э, на сбор, сейчас скажу, в Белоусовым. Э, Белоусов сейчас вин в этих, у бандюков там не на базе, а на блокпосту. И я думаю, что надо не ночью идти, а днем. Так что я сейчас пляжу трошки поспать, а потом будем собираться давать. Итак, мы поспали и выдвигаемся до Белоуса. Будем его выручать. Все-таки, как на як, наш сталкер, браток, нуждается в помощи. Ну, хотя он сейчас не сталкер, а как бы гуляю за военного из баушника. Так что наш боевой офицерский товарищ нуждается в нашей помощи. Доходим, доходим. Итак, мы подходим до точки стычки с бандитами. Зараз, наверное, я их дымом закидаю. Не, конечно, снайперки типа, плохо а потом дымом закидаю. И будет нормес. Так. Треба сберегтися. Э, не трошки. Вот так. Что? человечества. человеческого. Оп сохраняю. Так, сбереглись мы и зараз будем их штурмовать, давайте. Оп. Ты что, шикарно заработано. Что ты дивишся Ты блядь думаешься, как какаши твои вылазит, Це... О, видите, видите, подошел и сразу шмана убитого. На. Все, я знаю теперь, как их выманивать. Я, короче, буду ждать, пока они выйдут. Шманать своих. Оп-оп. видите, -оп. сразу двое. Трое. красава конечно я шокалич тут пострелял надо в голову им дать ты что своего дружка шманаешь падла